Кто всех глупее? Жили-были в одном доме мальчик Ваня, девочка Таня, пес Барбос, утка Устинья и цыпленок Бочка. Вот однажды вышли они все во двор и уселись на скамейку. Мальчик Ваня, девочка Таня, пес Барбос, утка Устинья и цыпленок Бочка. Посмотрел Ваня направо, посмотрел налево, задрал голову кверху, от нечего делать взял, да и дернул за косичку Таню. Рассердилась Таня, хотела дать Ване сдачи, да видит мальчик большой, сильный. И ударила девочка ногой Барбоса. Завизжал Барбос, обиделся, оскалил зубы. Таня хозяйка, трогать ее нельзя. И цапнул Барбос утку Устинью за хвост. Всполошилась утка, пригладила свои перышки, хотела цыпленка Боську своим клювом ударить. Да раздумала. Вот и спрашивает ее Барбос. Что же ты, утка Устинья, Боську не бьешь? Он слабее тебя. Я не такая глупая, как ты, отвечает Барбосу утка. Есть и глупее меня, говорит пес и на Таню показывает. Услышала Таня. И глупее меня есть, говорит она, и на Ваню смотрит. Оглянулся Ваня, сзади него нет никого. Неужели я самый глупый из всех, подумал Ваня.